Нужно ли что-то принимать? Вот так разрекламированный, к сожалению, едит калия, который разметали. Значит, это более при... Никто не использует йод, активный очень 131 в грязной бомбе по той простой причине, что у него очень быстрый период распад. Если ты хочешь чужую территорию загрязнить, значит, зачем тебе дать усилия на, на то, что очень быстро распадется. Поэтому в э, взрыве э, атомного оружия тоже очень небольшое количество твоего э, образуется как любые другие зрители. Что касается аварии, возможной на атомной станции, Только скажу еще ситуацию, на время уже мы перебрали от имени, про Запросскую станцию. Запорожская станцию управляют люди, которые сегодня из разватама, которые очень хорошо знают, как работают эти реакторы потому что на Запорожской станции работают реакторы точно такого же типа, как на многих российских электростанциях. Белковский, Пандоки, Вивер, Тысяча. Они понимают опасность, связанные с тем, что там опасность связана с тем, что если придется охлаждение реактора, в котором на холодном установе есть топливо внутри, может идти разогрев, разогрев и повторится ситуация аварии на Кусимской электростанции, где авария вследствие потери охлаждения. Четыре блока на Кусиме взорвались один за другим, сзади потери охлаждения. Значит, Россия провоцирует, просто запугивает, точно так же грязным оружием, это реакции. Запад, в первую очередь, так же, как это Польшу пугали грязные бомбы, взорванные на Херсонщине. Тут есть такие риски, что они-то хорошо знают, опасную границу. Есть дизель-генераторы, которые сейчас, когда они обстреливают линии передачи, включается дизель Проблема заключается в том, что когда люди играют на грани фола, они сами этого не желая, могут в этот, этот фол сорваться. То есть и может вдруг так случиться, что вот сейчас прибивается линия электроснабжения очередной раз в Запорожье, с тех реакторов, а вдруг Вовремя там не довезли это самое топливо для дизель он закончился, если там поломался этот генератор, может произойти тогда авария на запорожской станции. И, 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 и тогда вот первые часы вот и йод являются опасностью. Значит, нельзя ни в коем случае пить тот йод, который ну, мы нам привычный аптечный, но он не бесполезен. Потому что, как говорят мои коллеги, коллеги биофизики, если вы оказались в зоне реакции. Если у вас есть таблетки специальные бромида э, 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 йода, их можно, нужно выпить. Но если их itu? нет, не нужно ни, ни, ни в коем случае йод пить. А можно нанести просто на кожу э, большое количество йода. Salaries. Но все мы знают вот такое старое народное средство, как бы йодная сетка на грудь, при простуде. Как говорят коллеги мои биофизики, радиобиологи, очень быстро попадает этот йод в щитовидную железу. Смысл то есть, в том, что когда у вас в щитовидную железу попадает обычный йод, то йод радиоактивный туда не может уже заскочить. Поэтому там, детям делают маленькую буквально точечку йода, там, на пятку и так далее. Вот, так, вот такая рекомендация от радиобиологов: в таких ситуациях в зоне, опять же, не может в запорожской станции быть огромные страшилки про огромную зону, действительно превышающую Чернобыль. Потому что это 6 реакторов, даже если не будет взрываться, взорвалось 4 реактора в Но территория не в 4 раза больше, чем Чернобыль. Примерно такая же, потому что они взорв... каждая из них, у них примерно одинаковая зона разлета. Поэтому будет примерно такая же зона, не дай бог, не все это случится, как и в Чернобыле. Это означает, что под угрозой основной два города, которые в 10-километровой зоне, это многострадальные энергодары, и некоторые, которые который еще и обстреливается сейчас, население этих городов. Вот для них это актуально. И для них нужно будет в случае такой аварии на Запорожской, значит, либо пить таблетки промида либо, вот, как я сказал, просто на кожу наносить небольшое количество для того, чтобы предохраниться. Угу. Марк Иосифович, спасибо вам большое за профессиональное спасибо. разъяснение. Марк Железняк был с нами на связи. А видео, это, как вы могли уже понять из содержания, было записано как раз не для того, чтобы разгонять панику, и сеять вот, страх, наоборот. Задача была разъяснить максимально доступным языком э, профессионал, э, который, я надеюсь, вас с одной стороны успокоил, с другой стороны объяснил, что делать и в какой ситуации. Спасибо большое, Марк, вам спасибо, еще спасибо. раз. Спасибо. Надеюсь я. еще раз, что все это знание никогда не было вредным. Будем знать и никогда не будем применять. Да, да, дай бог, дай бог. Спасибо большое. Спасибо.